Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня мы решили сделать видеообзор о строительных сушилках. Мы подробно их познакомим и дадим представление о том, как работает конструкция. Я открыл ее, чтобы сэкономить время. Давайте знакомиться. Эта штука – спираль. На спирали это своего рода негорючий материал. А этот металл, который стоит наверху спирали, воздух сжимается из этого металла и выходит наружу. Этот металл не должно быть негорючим, чтобы он не нагревался. Это наш мотор. Вот наша спираль нагревается. Этот мотор выталкивает горячий воздух наружу. Если он выталкивает горячий воздух наружу, горячий воздух не выйдет. И он сгорит и перегреется. Этот фен нагревается до 600 градусов. Теперь я покажу вам спираль изнутри. Вот наша спираль. То, что посередине, это керамика. А керамика очень хорошо держит тепло. Еще один момент, когда мы ее используем, нам не нужно держать ее слишком близко, нам нужно держать ее немного дальше, потому что горячий воздух должен выходить. Если он не может выйти полностью, этот воздух останется внутри и перегреется, что приведет к сгоранию платы двигателя и нашей спирали. Нам нужно держать ее в определенном расстоянии. Вот место, куда вставляется мотор. Также есть отверстие для винта. Перед этим мы наденем наши две защитные крышки. Мы закрепили мотор. Теперь закроем наш корпус и убедимся, что провода правильно расположены. Вот наш фен готов. Теперь мы будем им пользоваться. Если вам интересно, я специально включил и выключил его 2 или 3 раза. Я нажал кнопки плюс и минус на индикаторе. У фена такая самозащита, что, например, когда я его включил и использовал,
на его последней скорости, я выключил его. Затем, когда я снова включил его, он упал до самой низкой скорости. Мы должны увеличить скорость снова, нажав на кнопку «плюс». Что это дает? Если снова упадет до нуля, это гарантирует, что спираль прослужит долго. Потому что она не всегда нагревается, она охлаждается сама. Есть много таких вопросов. Если я выключу и включу его, он упадет до нуля. Ответ в том, что у фена есть умная плата, которая защищает спираль. Это то, что мы хотели предоставить вам сегодня. Если у вас есть какие-то либо предложения и требования, пожалуйста, напишите их в комментариях, какой продукт вы бы хотели, чтобы мы рассмотрели в видео. До скорой встречи!